В Сергиевом Посаде прошел тренинг для подростков «Мастерская общения». Его организовали опытные педагоги клуба «Пилигримия» Патриаршего центра при Даниловом монастыре. На занятиях побывала и наш корреспондент Дарья Филатова. 3, 2, 1. С первого взгляда, наблюдая за процессом обучения, не сразу понимаешь, что же здесь происходит. Складывается ощущение, что ничего, кроме баловства, на занятиях нет. Игры, шутки, конкурсы. Педагоги Патриаршего центра Тарас и Юлия Лагутенские представляются никак не педагогами, а этакими весельчаками и заводилами. Но с помощью игровых методик они совершенно серьезно помогают подросткам справляться с проблемами в общении и нарабатывать необходимые коммуникативные навыки. Ведь для современного молодого человека умение общаться – это залог успеха в жизни. Педагоги ставят перед воспитанниками вполне определенные задачи. Увидеть свои слабые и сильные стороны в коммуникации, в общении. Понять их, как-то осознать и идти и решать эти слабые стороны. То есть понять, в чем я пока слаб. Я публично не умею выступать, мне тяжело. Я боюсь публики, и поэтому мы создаем условия, какие-то игры проводим ролевые, какие-то упражнения, и ребенок получает конструктивный опыт. То есть мы создаем атмосферу поддержки, и ребенок в какой-то такой атмосфере, у него получается. И придя в класс, придя в какую-то другую аудиторию, детский коллектив, он уже себя чувствует более уверенно. Трехдневный тренинг – это интенсивные занятия в загородном доме в атмосфере доверия, открытости и внимания. Подростки осваивают навыки диалогового общения и активного слушания, учатся доносить свои мысли и чувства до собеседника. Мы решили организовать эти тренинги, чтобы помочь детям научиться неким навыкам общения. И помогают. Полина Пономарева, например, теперь знает, как поддержать разговор, когда, казалось бы, говорить нечем. В прошлый раз я ездила на программу «Искусство диалога». Я стала более открыто разговаривать, научилась поддерживать темы. А в этот раз у нас невербальное общение. Я тоже поставила себе несколько целей, и сейчас пробую к ним идти для их достижения. Клуб «Пилигримия» предлагает и специальные программы, разработанные православными педагогами. Ведь даже паломничество можно насытить интересным общением. Клуб рассчитан для детей и подростков от 9 до 15 лет. Записаться на программы и задать вопросы можно по телефону в Москве 8 925 703 91 40.